Так, небольшая заметка по двум одинаковым, ну, почти одинаковым конфигурациям. Но тут и дилемма такая. Корпус маленький сравнительно, со встроенным блоком питания. И две платы, да. Это на AMD платформа, но тут 3000 стоит AMD. Атлон 3000, да. Два ядра, 4 потока сейчас. И вот подобная конфигурация на базе Intel, ну здесь правда 10100 и 630 графика. Здесь Vega 3, здесь 630, платы практически одинаковые. Это А320, это какая-то 410 или что-то такое, ну примерно. Тоже оба гигабайтовские, обе по стандарту влазят. То есть столкнулся с какой ерундой. Корпус сам интересный, компактный, в нем встроенный блок питания. Блок питания очень шумный, очень шумный. Мне пришлось его вскрыть, ну как вскрыть, открыть крышечку, снять и вывести вентилятор отдельно на 5 вольт. Он работал на 12 вольт, гудит как пылесос. То есть рядом сидеть невозможно, там 60 или какой-то стоит вентилятор. Ну, я наполовину уменьшил. Он тепленький, нельзя сказать, что сильно греется, но с закрытой крышкой чуть-чуть теплее. Я думаю, что должно хватать охлаждения, хотя в ущерб как бы блоку рассчитанному на, может быть, такие режимы работы, он на 200 ватт. Может и вернуть назад стоит, чтобы он, ну, сейчас дальше. Я вот сейчас пока хочу показать, как процессорозависимые вот в режиме стендбай. Это у нас диск, сейчас пока не задействован, но вот сейчас пошло. То есть компьютер вроде стендбай, десятка, но как только начинает шариться вот этот защитник, 2 ядра, 4 потока, он почти до 80-90% загребает ресурсов, да. И только когда мышку пошевелишь, это вот недостаток этих атлонов и всех слабеньких процессоров. Ну, как бы в работе в современной системе. Вот он как бы ресурсозависимый. То же самое касается и когда идет тест диска. Тоже процессор до 80-90%. И вот время от времени он каждые там 10 минут вот это загребает ресурсы. А в 10 поколении, ну он сейчас избавился, тоже 50% доходит. И диск немножко меньше, но тоже участвует. Но время от времени все-таки здесь этот защитник тоже поедает ресурсы. Но здесь все-таки 4 ядра 8 потоков, оно не так заметно. Сейчас он приостановился. Если я пошевелю мышей, он тоже уйдет в режим ожидания до следующего. Ну, это в режим простой, но все равно, насколько ресурсы, это так, к слову, поедает этот антивирус. И вот дилемма в чем? Трехтысячный, в принципе, для базовых задач его хватает. То есть такая повседневная новости, YouTube. И вроде бы он не так шумно работает с открытой крышкой. Вот что интересно. Сам кулер, ну, да, охладитель. Ну, тут в комплекте идет маленький такой, тоже на 60 вентиляторе. Но он свистит, зараза. У него какие-то тонкие пластины, такой легкий свист неприятный. Поэтому я поставил стандартный боксовый Ryzen охлаждение на родное крепление, он влазит. Ну, единственная рамка снимается, она отщелкивается и как раз за подлицо крышка становится. То есть по высоте 5,5 сантиметров точно такой же, как интеловское решение. Оно рассчитано и под Intel, и под AMD. Но когда вот закрываешь крышку, даже прикрываешь ее, появляется гул, шум.
шум, то есть он через эти отверстия, что-то не рассчитано, начинает гудеть, как бы пытается воздух захватить, и такой шум. Это без нагрузки. Когда нагрузка идет, шум, естественно, увеличивается. А стоит только закрыть чем-нибудь, шум исчезает. И как бы, ну, сверху можно оставить частичку воздуха, а тут положить какой-то листик, даже бумаги, и шума не так слышно. Ну, это так я вышел из положения, чтобы оно не шумело, когда рядом находишься. С открытой все нормально. А проблема в чем? В самом вентиляторе кулерном. Здесь кольцо плотное, и воздух он только сверху пытается ну, загнать себя, да, впитать. Вот. А в интеловском кулере, вот я думал эту конфигурацию сюда поставить. И вот сижу и ломаю голову, стоит это делать или не стоит. Тут все-таки кулер по бокам не закрытый, как здесь. И он может захватывать воздух сбоку. И ему не нужно как бы верхнее пространство для захвата воздуха. Он его может из корпуса черпать через дырки, тут их по корпусу полно. И по идее он в этом корпусе впишется также неплохо. Тут 630 графика на внутреннем ядре, это имеется в виду интегрированная графика, они идентичные. Что в 3000 Vega 3, что 630. Ну, по показателям, сейчас покажу, синтетического теста. Да и примерно так. Единственная разница тут за счет большего количества ядер он отрабатывает быстрее. А Vega 3, в принципе, если, по-моему, 4 ядра, то было бы вообще классно. Ну, можно сюда поставить 2.2G. Это будет круто. 2.2G, он примерно как графика Iris Pro 6200. Вот они аналогичные. Что там, если взять 4 ядра, 6200 показатели примерно такие же. Что в Vega 8 тоже довольно таки, ну, то есть 2 раза больше, чем есть на сейчас. Вот где-то так можно сравнить. 6200 Iris в 2 раза мощнее получается. Но если верить опять-таки показателям примерно 630 графики, и Vega 8 ну, почти в 2 раза мощнее, чем Vega 3. Там плюс-минус. И вот а недостаток, вот еще что заметил, в режиме стендбай все-таки кулер от AMD, он тихо-мягко работает. А интеловский, он завывает время от времени тоже не совсем приятно. И, скажем, с мощным процессором получается, он работает, ну, скажем так, не на самых маленьких оборотах. Был бы здесь какой-нибудь Pentium, там, не 6400, а с графикой мощной, я не знаю, есть там 6600, G6600, что-то подобное, то конфигурации были бы одинаковые, и кулер, возможно, бы с меньшим режимом работы работал тише. Но вот 4 ядра 8 потоков, чтобы охладить, все-таки он работает шумнее. И поэтому от того, что я переставлю его в этот корпус, шум, как бы, с одной стороны, он будет захватывать воздух по бокам, ему будет хватать, но из-за того, что сам кулер шумнее, скажем, эта замена ничего не изменит для тишины. Просто что эта конфигурация поинтересней на данный момент. И вот сижу и уже не раз думаю, поменять, не поменять, поменять, не поменять. А блок питания это подобное, это тоже маленького корпуса. Тоже где-то ватт, наверное, на 150, может на 120. Я не читал там. Этот на 200. Но этот даже тише работает, несмотря на то, что тут 40-ка. Или даже может около 40-ки. Вентилятор. Он тише работает, чем вот этот винговский. Он так слегка теплый.
Это даже прохладнее. Но все-таки, чтобы сберечь его долгосрочность, наверное, придется опять его на 12 вольт подключить. Пока вот тоже дилемма. Или вывести к плате. И вот какую в этот корпус лучше всего конфигурацию, или 2.2G поставить, посмотреть как на нем. Ну, шум, короче, шум сохранится в любом случае. Я так понял, что с крышкой закрытой, с таким кулером, что с Intel, потому что он от природы тоже шумный. А вот что интересно еще по графике. Вот опять, это... Так, хватит ресурсы жрать. Ну вот FurMark показала, что Full HD 8 FPS, да? Ну, оно даже это, что у нас? Должно быть Full HD. Да, вот 1920 на 1080. Немного. 8 кадров всего. А где там следующее изображение? Что он их не перелистывает? А вот в 720 пикселей он 15 кадров, да, показал. Это Vega 3. Ну, как бы 720 это такая уже более-менее как бы и видно, и ну, качество изображения и картинки так успевают перелистываться. Вот. А 630 меня же самого задело, потому что я сначала попробовал, когда 5-е поколение, и понял, что оно действительно стоит на сегодняшний день, чтобы им пользоваться, как внутренним видеоядром. Потому что 630 графика, вот из последних, тоже 8 кадров, тех же, как Vega 3, Full HD. Вот где надо нажимать. И тут даже 13 кадров. Но она прыгала 13-14. Я успел снимок сделать 13. Ну, показывала 14-15 тоже. То есть, ну, в среднем такая же, как Vega 3. Вот 720 пикселей. 1 к 1. Поэтому как бы такая вот задумчивая осталась неразрешенность, что лучше, что хуже. Пока Vega 11, Vega 8 еще на порядок выше Intel, и поэтому, наверное, все-таки последнее, что попробую, 2.2G сюда поставлю хотя бы. Ну, будет 2.4G, но он 2.4G погорячее, он тоже как эта конфигурация получится. А такой, чтобы не сильно горячий. У них там есть модель 2.2 GE, который потребляет всего 30 Вт. Это классная штука. Графика там мощная, потребление маленькое. И получается, что эффективность высокая. Ну, такая заметка, я же говорю, сам не знаю, как поступить вот пока. А в принципе, платформы в такой корпус и та подходит. Я думал сначала интеловскую сюда засунуть, и 630 графика, довольно мощных, 2 ядра, 4 потока, Mac модель, Mac mini какую-нибудь включить и macOS пользоваться, тоже вариант был. Ну, вот так вот. И она так и осталась подвешена. Или поискать какой-то другой оригинальный корпус. Ну, вот так. Так, по чуть-чуть мысли вслух. Благодарю.